Добрый вечер, 22:00, время новостей на АТР. Вы смотрите «Заман», 1 декабря, 1373 день аннексии Крыма, в студии Эскендер Меметов. Проукраинского активиста Владимира Балуха выпустили из СИЗО под домашний арест. Такое решение принял Раздольницкий районный суд оккупированного Крыма. Прокурор Дмитрий Королев против смены меры пресечения не возражал. Защита попросила о подписке о невыезде. Судья Елена Тидеева поддержала позицию обвинения. 2 месяца Владимир Балух будет находиться под домашним арестом. Было неожиданно. Уже к концу заседания, когда прокурор сказал, что да, там домашний арест, тогда я уже понимал, что другого решения не будет. А когда ехал сюда, то не было такого. Выдохнули уже? Легче чуть-чуть? Я еще не понял, если честно. Активист из села Серебрянка Раздольнинского района неоднократно вывешивал на своем доме украинский флаг и прикрепил на нем табличку с адресом «Вулиця Героїв Небесної Сотні, 18». У Балуха неоднократно проходили обыски. После одного из них в отношении него возбудили уголовное дело о незаконном хранении боеприпасов и взрывчатых веществ. ФСБ утверждала, что нашли патроны и тротиловые шашки. В августе Балуха приговорили к 3 годам и 7 месяцам колонии, однако в начале октября Верховный суд Крыма отменил приговор и направил дело на новое рассмотрение. Суд в Гааге может рассмотреть вопрос аннексии Крыма только после принятия необходимой поправки к Римскому статуту. Об этом заявил официальный представитель Международного уголовного суда Фади Эль-Абдалла. Эту проверку обсудят на Ассамблее государств, применяющих Римский статут. Она пройдет в Нью-Йорке с 4 по 14 декабря. Сейчас идет дискуссия, голосовать поправку в этом году или нет. Поправка касается преступления аннексии, когда одно государство нападает на другое суверенное государство, в частности, аннексирует часть его территории. Украина пока не ратифицировала Римский статут Гаагского суда. Для этого нужно внести изменения в Конституцию. Крымско-татарская автономия должна быть национальной. Об этом сегодня заявил первый президент независимой Украины Леонид Кравчук. Он отметил, что территориальная автономия не дала результатов. Он поддерживает идею создания национальной крымско-татарской автономии. Рабочая подгруппа Конституционной комиссии завершила подготовку изменений и дополнений в 10-й раздел Конституции Автономной Республики Крым, и его должны рассмотреть в декабре этого года. Я підтримую ідеологію, що кримсько-татарська автономія має бути національною. Там є корінний народ, це кримські татари. І вони мають мати свою автономію, національну. До цього в нас автономія була територіальна, вона не дала результатів, як бачимо. Там українці, кримські татари, зараз вони в єдності проти російської окупації Криму. І я думаю, що нам потрібно використати світ, нас зрозуміє і переконаний підтримує. Виджея Кашка убили крымские оккупанты. С таким лозунгом в Москве состоялась ежемесячная акция «День политзека» российской инициативы «Стратегия-30». Активисты держали в руках плакаты с именами политзаключенных, которым за свободу слова и совести российские власти шьют терроризм и экстремизм. Подробности в сюжете. В Крыму во время очередной облавы была убита Виджея Кашка. Это легенда крымско-татарского мирного сопротивления. Мы соболезнуем крымско-татарскому народу и выражаем уверенность, что преступники, повинные в таких вот злодеяниях, они будут наказаны. Вера Лаврешина выходит на одиночные пикеты «День политзека» ежемесячно. На этот раз, кроме плаката, женщина держит крымско-татарский флаг с черной лентой. Такие же развивались в разных городах полуострова 25 ноября, в день, когда Крым прощался с ветераном национального движения Виджея Кашка. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи раббил алямин ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин, ияки нахду ва ияки настаин. К акции присоединились около десятка участников российской инициативы «Стратегия-30». Они традиционно требовали освобождения российских и крымских политзаключенных и прекращения репрессий. Главные террористы – это те, кто развязал войну в Украине
Это начиная от Путина до всяких Стрелковых, Плотницких и так далее. Вот они главные экстремисты и террористы. День политзека – это ежемесячная акция российских оппозиционных активистов, которая проходит 30 числа. Риана Алиева, Заман, АТР. Россия продолжает грубо нарушать Европейскую конвенцию по правам человека. Страна-агрессор отказывается предоставлять право на образование политзаключенным. Речь идет о крымских пленниках Кремля, которых содержат в тюрьмах на материковой России. Подробнее расскажут мои коллеги. Это прошлогодние кадры 4 крымских татар, которым Россия приписывает терроризм. Один из них, Нури Примов, рассказывает, читать за решеткой разрешают только Российский уголовный кодекс или Коран. Якобы есть библиотека в СИЗО. В связи с этим художественная литература не передается. Мы в данный момент столкнулись с полицейским государством, которое, декларируя гражданские права людей, на самом деле не соблюдает их. Нури Примову сидеть за решеткой минимум еще 2 года. Даже в тюрьме он стремится получить высшее юридическое образование. Таково же мнение Александр Кольченко, заключенный Россией на 10 лет. Он также из Крыма и также, по версии ФСБ, террорист. По закону оба парня имеют право дистанционно получить высшее образование за решеткой. Таврический национальный университет имени Вернадского готов взять на себя все организационные моменты. Они выходят на связь с университетом, мы даем им расписание, в какой день какая лекция будет им прочитана. Если им неудобно или им не дают возможность ее в полной мере прослушать, мы им в записанном виде отправляем эту лекцию туда, потом контрольные работы присылаются, потом проводятся практические занятия. Это давно отработанный в современном мире процесс. Россия не торопится соблюдать нормы международного права. Федеральная служба исполнения наказаний уже в 3-й раз отказывает руководству украинского вуза. В Таврическом университете мириться с этим не будут. Уже обратились к украинскому омбудсмену, которая начала переписку с российской коллегой. Ми звернулися до Тетяни Москалькової, до нашої колеги в Російській Федерації, звернувши увагу на те, що це власне є порушенням прав людини. На що вона відповіла, що вуз не є сертифікований в Російській Федерації, відтак він не може проходити там навчання. Добре, ми звернулися ще раз з питанням про те, а де він може закінчити україністику у Російській Федерації у сертифікованому вузі. Тепер ми чекаємо на відповідь. Кроме того, Верховная Рада уже обратилась с этой проблемой в ОБСЕ. А руководство Таврического национального университета готовит обращение в ЮНЕСКО и Верховному комиссару ООН по правам человека. Им придется уже не с нами полемизировать. Им придется полемизировать и вести переписку с международными организациями. А им не ответишь вот такой вот отпиской. Мы больше не желаем продолжать разговор на эту тему. Риана Алиева, Заман, АТР. Ни дня без коррупционного скандала. Только вчера генпрокурор и руководители НАБУ и САП вроде бы нашли общий язык по делу о взятничестве, как снова скандал разгорелся с новой силой. В ситуацию вмешался президент. Подробности в сюжете. Генеральная прокуратура обнародовала свою версию спецоперации НАБУ. В ведомстве утверждает, что заместитель председателя миграционной службы Дина Пимахова неоднократно отказывала детективу НАБУ под прикрытием в принятии незаконных решений. Сама же Пимахова еще в конце сентября обратилась в СБУ с заявлением о попытках ее подкупить. В подтверждении своей версии в Генпрокуратуре обнародовали видео, на котором видно, как 2 людей в ресторане договариваются об оформлении документов для иностранцев. Ну, это такое. В общем, смотри, я посоветовалась. Ты тогда предлагал по первому 30. По новой ситуации это остается в силе? Да. Значит, тогда не засоряем особый эфир, мы друг друга услышали. Более того, в Генпрокуратуре заявили, что НАБУ только создает видимость эффективной работы, а агенты ведомства, фигурирующие в деле, в частности Екатерина Сикорская, живут на широкую ногу.
Привлекает особое внимание и частная жизнь агента НАБУ Екатерины Сикорской. Ей и близким членам ее семьи на праве собственности принадлежат 3 частных дома в элитном поселке Козин, престижные автомобили Мазерати, Лексус и 2 Порше Кайен, приобретенные в последнее время. Другому же агенту НАБУ Сергею Титенкову вчера сообщили о подозрении по 2 статьям «Дача взятки» и «Провокация взятки», сообщили в ГПУ. В НАБУ же поспешили ответить. Артем Сытник, руководитель ведомства, созвал срочный брифинг и обвинил СБУ в срыве всех спецопераций его ведомства. Зірвати всі операції, які здійснюються підрозділом офіцерів під прикриття Національного антикорупційного бюро України. І саме це було головною метою проникнення в конспіративні приміщення антикорупційного бюро. Ця мета також досягнута. Операції, на жаль, припинені. І це, навіть з точки зору моралі роботи антикорупційних органів, є просто аморальним. Также Артем Сытник сообщил, что детективы НАБУ проведут свое расследование действий сотрудников СБУ, которые проводили обыски в 2 корпоративных помещениях НАБУ и конспиративных квартирах агентов в рамках расследования дела о коррупции миграционной службы. Все материалы Сытник обещает передать Луценко. Ми самі проводимо службове розслідування того, що відбулося, і бачимо, які порушення були допущені при цих обшуках. Щоб не було там чергових заяв, що ми там мстимося, ми направимо ці матеріали до Генеральної інспекції Генеральної прокуратури України для того, щоб цим всім діям була надана правова оцінка. В СБУ же пока эти заявления не комментируют. Однако дошло до того, что в коррупционный скандал вмешался даже президент. Петр Порошенко заявил, что разборки между СБУ, ГПУ и НАБУ напоминают ему латиноамериканский карнавал. Не можна, щоб жоден правоохоронний орган залучався до політичної діяльності. Суспільство воліє війни з корупцією та іншими видами злочинності, а не війни компроматів. Я, як президент, точно разом з суспільством. Здорове суперництво, цивілізовану конкуренцію, чесне змагання вітатимуть і президент, і суспільство. А от конфлікти, сварки, інтриги та ворожнеча є абсолютно неприйнятними і йде на користь виключно спільному ворогу – злочинності і корупції. Как известно, скандал между структурами разгорелся после того, как СБУ задержала детектива НАБУ при попытке передачи взятки первой замглавы миграционной службы Дине Пимаховой. $15 000 чиновницы передавали якобы за легализацию нескольких иностранных граждан. В НАБУ прошли обыски агентов. Сама же Пимахова опровергает вымогательство взятки, однако написала заявление в СБУ. Риана Алиева, Заман, АТР. Бюджет 2018 – бюджет приоритетов человеческих потребностей. Об этом на заседании правительства заявил премьер-министр Владимир Гройсман. По его словам, рост экономики в следующем году составит 3%, инфляция 9%. Приоритеты госбюджета на следующий год – это оборона, строительство и реконструкция дорог. На оборону правительство заложило 165 миллиардов гривен. На дороги должно уйти 44 миллиарда. В парламенте главная смета страны будет рассматриваться в следующий четверг. Що цей документ базується на абсолютно реалістичних показниках зростання національної економіки. Чи не вперше ми заздалегідь підготували і проєкт бюджету, внесли його в парламент. І я глибоко переконаний в тому, що треба перестати давати якісь подарунки в лапках у вигляді бюджету, який приймається там в останній день поточного року, як його називали під ялинку. И с сегодняшнего дня в Украине вырастет прожиточный минимум до 1762 гривен для трудоспособных граждан, а для граждан, утративших трудоспособность, эта сумма составит 1373 гривны. Соответственно, растут и все виды социальной помощи, которые привязаны к прожиточному минимуму. Например, максимальная помощь одиноким матерям для детей до 6 лет составит 1492 гривны. А вот размер минимальной помощи в связи с беременностью и родами возрастет на 19 гривен и составит по меньшей мере 440 гривен. При этом минимальная зарплата остается на уровне 3200 гривен. ВИЧ невидимый.
Акция с таким названием состоялась в Киеве. Лозунг акции «Пройди тест, спаси жизнь». Сегодня весь мир отмечает День борьбы со СПИДом. На акции всем желающим предлагали бесплатно в мобильном амбулатории пройти тест на ВИЧ. А всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЧ-СПИД, презентовали мобильное приложение «ХИУ-тест». Киевлянка Валерия проверяется на СПИД ежегодно. Вот и на этот раз в день борьбы с этим недугом решила убедиться, что с ней все в порядке. Я зашла в машину, где можно пройти экспресс-тест. Представился врач, рассказал коротко, какие есть возможные пути инфицирования и почему можно было попасть в группу риска. И тем временем приготовил очень быстро инструмент одноразовый, и одел перчатки, и просто взял одну капельку крови из моего пальца на тестер, вот так вот и все, и на этом тест закончился. Таких мобильных лабораторий по всей Украине немало. Где именно они расположены, поможет найти мобильное приложение ХИУ-тест. Благодаря ему также можно пройти тестирование на вероятность заболевания. Само приложение найдет рядом все места, где он может реально пройти бесплатно либо платно тест на ВИЧ, получить консультацию психологическую, социальную, получить терапию и получить те сервисы, которые необходимы людям, у которых оказалось такое заболевание. Алгоритм анализирует вопрос и выводит вероятность инфицирования ВИЧ. В чем уникальность этого теста? В том, что это первый такой продукт, который комплексно анализирует сразу 3 компонента: секс, кровь и симптомы, и высчитывает вероятность. Наталья Ковнер – одна из тех, кто не боится сказать вслух, что у нее ВИЧ. Такой диагноз ей поставили 20 лет назад. Наталья ежедневно принимает препараты. Говорит, со СПИДом можно жить. Главное – относиться к этому ответственно. Моя кровь безопасна. Я четко понимаю, знаю, что я никому не могу навредить, потому что, во-первых, я знаю свой диагноз, препараты есть. Самое важное, самое главное, чтобы люди проходили тест и вовремя обращались за помощью к специалистам. В Киеве к Международному дню борьбы со СПИДом присоединилась и патрульная полиция города. Правоохранители прошли добровольное анонимное тестирование. Я, чесно кажучи, відчуваю себе зараз здоровою, захищеною, тому що я вже дізналась про результати аналізів. Нам розповіли лікарі, через які шляхи передається ця хвороба, як себе вберегти від цього, тобто які заходи відразу приймати. Тому для мене ця інформація є дуже важливою. Полицейским также раздали номера телефонов всех медицинских учреждений, которые в случае необходимости могут оказать помощь ВИЧ-инфицированным. Виктория Облязова, Сергей Карапыщенко, Заман, АТР. Это все новости на сегодня. Мы будем следить за происходящим в Украине и мире и расскажем обо всем уже в понедельник в 8 утра в первом же выпуске «Заман». Хороших вам выходных и будьте с нами.